Play tonight. Can you tell about games? Uh, it, was a, it was a tough game. Um, I mean, we, we wanted to come out and play hard. I think we did that. Uh, we wanted to work on our defense and our rebounding. I think it could have been a lot better, but um, overall, we came out on top. Uh, first of all, your offense is very good, but together works. Yeah, we, it's, we, we were having miscommunications on defense. We, we weren't talking, we weren't rotating, and uh, it was something we had to talk about at halftime. Thank you. Thank you. Thank you. Thank you. Right. Thank you. What uh, happened uh, in the end of the match when you were leading but uh, lost uh, the win? Last um, I just think down the stretch, uh, too many little mistakes that just added up and resulted in, in this loss. Um, lapses on defense, missed rebounds. I mean, as everybody saw, but um, we just, we, it was our game to lose and we were controlling the tempo, but in the final couple minutes, they kind of took it back and we kind of fell apart. Okay, Ну, вторая игра в сезоне, где мы решающий подбор не подобрали, не подобрали и поиграли. овертайме. То же самое было в Кривом Роге. Второй круг начали таким же образом и здесь. Ладно, там Шейвис после травм первая игра, но так ошибаться первого номер, это мы просто без нападения играли овертайме последние две минуты. Все, все мячи он решения принимал такие, что не знаю ладно, он хотел выиграть и хотел как лучше, иногда так бывает. Но разыгрывающий 30-летний не должен так ошибаться, как он сегодня ошибался. Слишком грубые ошибки. Это привело к тому, что они нас догнали. И то, что я говорю, последний решающий подбор. Несколько игр подряд. Ну, может быть, всем подряд команда проигрывает концовку. И во всех этих играх какая-то вина есть ничего Возможно, он не клад шутер, может быть, надо кому-то другому в конце дать мяч но он тоже слишком много, может быть, иногда на себя берет, но он тоже хочет выиграть. Я и говорю, что ты должен сначала разыгрывать разыгрывающий, потом Митчелл берет мяч, 10 секунд до конца играй. А если он 24 секунды стоит с мячом и потом играет последние 5 секунд пик-н-ролл, это несерьезно. Может быть, его надо садить на концовку? Ну, а кого? Некому играть уже там. Жаль, что Джош получил 5 фолов, потому что, ну, видишь, Шайвис не был в, той, в том качестве, какой он должен быть. Сегодня... Трудно сказать, не всегда идет у Джоша игра, он не может каждую игру стабильно так сыграть, сколько он может, он защищается, столько он делает, но в принципе, в самом виде он все промазал, в первой половине он с ноля очками остался, 4-0, свободные броски, так тоже бывает, что я могу сказать, не попало все было 5 секунд до конца в основном времени, были плюс 3, понятно, нельзя взять ремонт, понятно было, что один штрафной, они будут забивать другой мазать. Нам не повезло, они забили, потом, а как, что вы говорили о том перерыве? Вы же должны были настраивали, потому что это было крыльник Ну конечно, я же говорил, что второй будет мазать, ну что. Мяч а уходит, двое игроков наших смотрят, как он уходит. И чем быстрее наших пришли? Ну, я не знаю, почему так произошло. Ну, вообще. Человеческий фактор срабатывает иногда тоже. Нелогичный какой-то фактор. Но ну, вот так и произошло. Им хватило еще пройти по лицевой, отдать передачу, еще бросить. Ну, все. Спасибо. Говорите, потому что команда 33 несчастья в этом году. Это мы, я имею в виду очередное несчастье, оно. Случилось сегодня, когда на второй, на третьей минуте, да? Конечно, было. В первую очередь вам удалось назад, а потом вы увязали немножко. Чем дальше, тем глубже вы ввязали в Баллоне. что случилось, почему у не получился быстрый баскетбол. Ну опять от кого идет быстрый баскетбол? От Шапелла, от Колпепера, да? И, и же с ними. Когда-то Артем когда-то корабалка, когда-то Мур. Но без них двоих играть агрессивно тяжело. Естественно, там пару минут это все продолжалось, а когда силы ограничился же опять состав. Мы говорим, Шапел провел сегодня огромное время на площадке, но он же не готов. Он же провел одну тренировку и одну игру. И вот он сегодня играл огромное количество времени. Ну, представьте себе его состояние, сколько он будет отходить от этой игры. Да? Но ну, молодец, характер проявил. Поэтому... Ну, ну, я не могу сказать, но то, что он, но то, что он категорически не мог сделать одного шага просто вне площадки. Где-то бедро в районе бедра, чуть выше. Прошло больше двух уже чемпионата, Ваше мнение об уровне. Покажется, что все-таки немножко уровень упал. Очень много вчерашних студентов приехало в Украину, очень много нестабильных команд. Какое Ваше мнение вообще о этом чемпионате? А я Вам скажу по-другому, если взять 4-5 лет назад, качество легионеров, которые есть у нас в Украине, в среднем. Я не буду брать какую-то одну отдельно взятую команду. Я скажу в целом, что таких легионеров в таком количестве у нас... Не бы да, был когда-то элемент, да, были когда-то, все это понятно, но такого вот количества классных легионеров не было. Сегодня все команды все-таки сделали все для того, чтобы укомплектоваться ну, безошибочно, нормально, да, и максимально использовать, грубо говоря, свои деньги, которые они вкладывают. Поэтому именно уровень исполнителей достаточно высокий. Отсюда возможность каждой команды выиграть у каждой. Пошла игра, даже кто-то там, может быть, ниже в таблице. Пошла игра у лидеров. Их не остановить. Они эту игру смело могут выиграть. Кирилл, мы боремся за то, чтобы попасть. И, к сожалению, все, так шансы все меньше и меньше, особенно сегодняшнего поражения. Вы тоже боролись за то, чтобы вместо как можно выше занятий были тройки. В последние три игры вы проиграли. И как состояние психологической команды? Слабое слабое ряд поражений, вот в последнее время идет большое количество поражений. Поражения они не способствуют да, вот, эмоциям положительным и так далее. Ребята борются, ребята трудятся, свое дело они делают, но объективно они перерабатывают на площадке. И это все сказывается с каждым днем все больше. Вот я надеялся, что с возвращением Шапелла мы расширим да, до обычного уровня свой состав и начнем готовиться вот туда к плей-офф. А сегодняшняя игра опять рыбалка под 40 минут, Бурский под 40 минут, Шапил под 40 минут, Гуин, Мур, понятно. Они все играют огромное количество времени, потому что вот эта ротация с отсутствием кого-то из игроков. Ну, насколько я заметил, что Лебединцев, он в ряде игр, игр играет довольно неуверенно, не стоит, вы его часто заменяете. То есть, в принципе, он в команде как бы глухо запасается? не бывает глухо запасной. Бывает так. Бывает, что игра... бывает, что игра на вес золота, как сегодня. И в этой игре каждая минута, ну вот вышел он на площадку, ну две, ну три минуты, рыбалка в себя пришел, вернулся, да? Мы не имеем права где-то рисковать сейчас, сегодня в этой игре. Она же была не только для... Представьте себе, сегодня мы проиграли да, очередную игру. Дальше, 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 и мы из пяти домашних игр, не знаю, как оно получится, правильно? Нам очко это нужно, кровь из носа. Вот поэтому чуть меньше сегодня в каких-то играх 13-18 минут он получает. В ряде игр он оправдывает доверие, и это ответ по Андрею Лебединцеву. Ваша команда друзья, в Рользе после чемпионата действующий владелец Кубка Суперлиги, двухкратный, кстати, подряд. И получается, что нет уже серьезно, ее нельзя снижать, а последние игра показали, что может быть проходит. Ну, однозначно. Однозначно могут. Мы, я где-то в Донецке, да, вот такой вопрос мне задавали. Говорят, неужели одна травма? Да, мы в семером сильных игроков, да, вот, на которых сделана ставка, их семь. Один выбыл, шесть. Шестером в баскетбол же не играют. Да, я благодарен Стасу Дикому за саму отдачу, когда он выходит. Я уже говорил об Андрее Лебединцеве, что он помогает. Но вот того опыта для того, чтобы выиграть, не для того, чтобы хорошо играть, а для того, чтобы выиграть. Его сегодня, конечно, вот этих ребят не хватает. Конечно, насчет планки, ну что вам сказать, планка это... Каждому достижению мы радовались, как малые дети. Будем радоваться, если будет еще одно достижение. Ну, последний вопрос. Как вы оцениваете текущее положение в тюреки, на собственном поле от конкретного обстоятельства Антис? Но оно же не первое, да? Но они вели после первой, первой части половины и плюс 14. Бывает неудобная команда, бывает э, ситуация турнирная такая, что я не готов комментировать состояние «Будивельники», но знаю, что сегодня любая команда может в каждой игре преподнести сюрприз такой, как это было в этой игре. Спасибо. Спасибо. Удачи вам. Спасибо.